И всем привет! Вы на канале Computer Games. И да, наконец-то новый свежий видос по Brawl Stars. Ну вообще, я так долго не снимал. Во-первых, потому что я готовил для вас подарок. Видите, сколько у меня кубков? 7258. Я вот эти вот подарки для вас накопил. И самое главное, это я прокачал весь Бравл Пасс. Еще плюс 8 наград. Я ничего не открывал. А вторая причина это то, что я приболел. Надеюсь, вы рады этому ролику, потому что я вижу активность. И только из-за этого я выиграю. Так что спасибо вам огромное. А, еще я вот это накопил. Я так долго хотел уже открыть. Наконец-то я открываю. Я каждый день по 5 кредитов у меня там просто было. Я забирал. Из-за этого мне уже подкопилось на моде 750. На кого там еще? А, вот. Я или пойму, вот, сегодня прокачал. И нет, вроде тоже сегодня. Так, давайте возьмем самого крутого, вот так поставим на выставку. И еще сделаем вот так вот. Красивенько. Начинаем. Сюда. Открыли. Продолжаем забирать наши награды. О, так. Колет. У меня его нету даже. Ну о чем? Пацаны, у меня нету колет. Или есть. Продолжаем. Эпик продолжаем. Мне кажется, сегодня в этом ролике мы соберем нового бойца, которого зовут Мортис. Кредит, пожалуйста. Ну, красиво. Так. Давайте вот так быстро соберем по фасту. Все награды вот так вот. И под... Опача! Мортис сюда. На аккаунт сверхредкий. Тик или кто-то там еще. И мы потом посмотрим. Сейчас нам не до тиков всяких. Тик-таков. Кто знает, что такое тик-так, ставьте лайк. Мне кажется, все знают. Сверхредкий. 50. Повышаем нашу удачу. Забираем. Вот эти. Ой, я сразу 2 или 3 открою. Блин, это скин. Ну все равно с эпика-то вообще повезло. Пожалуйста. Я понял, как надо открывать. Сразу 2. Раз. И смотрите, эпик. Вот сейчас эпик. Да блин. Ребята, открываем легендарочку. Фу. 3, 2, 1. Я не хочу. Это слишком жестко. Все, открываю. 3, 2, 1. О, что? Светлячок Эйка, Бравл Пасс.
Я только за него буду играть, я вам отвечаю. Я вам слово пацана даю. Я даю слово пацана. Улучшаем сразу. Наша Мотиса до 5 силы. Ну, вначале мы поиграем за Мотиса, естественно. Потому что за их мы уже миллиона сыграли. Ну, то есть не миллиона сыграли. А 2 за 18. 2 за вполне ШД, наверное, за него играл. Давайте попробуем в одиночку. Я думаю, сложно будет замочь выиграть. И вообще я пила за него играю. Хотя как я пила сыграю, если у меня был раньше аккаунт за всю 1000 кубков. Какой-то нелогичный. Пытаемся загасить Леона. То есть челасник Леон. Клоун. Иди сюда, я сказал. Сюда. Уже только одного чела загасил. Вы о чем? Какое столкновение? Блин. Скорее всего, здесь кто-то. Не. Ваша. Тот самый мой противник и его гениальность. Я думаю, мы еще одну звезду сегодня с вами подфармим. Вот здесь. Ну, убежь. 2300. Давайте займемся быстренько. Выполним квест. И все. Мы продолжим. Мне надо было выиграть всего лишь один раз. За любого бойца Кита, Эмс или... Что с моей памяти? Короче, я накоплю целых 2 позаставы, мне кажется. Так, мы хотели вообще замочиться еще поиграть. Давайте еще поиграем. Одну карточку замочиться и за скинчик на Рикошета. Из Бравл Пасса, напомню. Да-да, из самого Бравл Пасса. Клоуны. Понимаете? Оп. Опача. Противнички мне здесь не нужны. Иди сюда. Ой-ой-ой. Хорошо, я валю отсюда, я тебя понял. Мужичок. Все, нет, моими волосами. Но еще у меня они такие же. Ну ладно. Допустим. Я выиграл. Хорошо, это слишком легчайше. 10 осталось. Я их сейчас заберу за хоть 3-е место, а нет, за 2-е. Ой. Давайте попробуем за Ика сыграть. Я его даже улучшить не могу, но только за гемы. У меня их 30. Всего лишь 30 гемов. Баба. Так. Набиваем наш... Тихо. Не обращайте внимания на звуки. Так. Идем за следующим. Банками. О. Интересно, ульта, когда будет, я смогу превратиться в эту жужжицу. Вообще атака прикольная. Не буду спорить.
Ой, ни за что. Все, ничего легчайше. Все побед. Сюда залетает. И сюда залетает на аккаунт новый легендарный поезд. Размечтался. 200 жетончиков осталось у нас. Сейчас наберем быстренько. Вот в такой штуке. Ребята, забираем следующий стардроп. Сверхредкий. Ну что ж, давайте возьмем Мортиса и последнюю карточку за него сыграем. Прям по вас. Быстренько вот так вот собираем баночки. Блин, мне кажется, я быстренько не смогу собрать. Тут вали ты, Пайпер, достала. Зануда какая-то. Вот стой. Клоуниха. Ай, нет. Ух. Давай, выходи 1 на 1. Извините за посторонние звуки. Это что за бот? У него 8 банок, у меня 4. Я его завалил просто на легчайший. Короче, ребята, я думаю, на этом можно закончить. Всем до новых встреч. Пока-пока.